Привет, меня зовут Денис Денко. И я покажу, как достать буклет из CD-диска, чтобы его максимально не поцарапать или не порвать. Потому что достаем мы буклеты, достаем мы буклеты, они вообще, бывает, не достаются никак. И совершенно бывает сложно достать. Я покажу, как вам, как, как достать. Я видел этот способ в видео. Чернокожий показывал афроамериканец. Хип-хоп. Я вам покажу, как достать буклет. Можно достать буклет. Висок. Берем десок. Джинбокс берем какой-нибудь картон или визитку какой-нибудь кусочек. Может даже наклейку для яиц. Открываем. Загружаем диск. И вот между бакалетом, правильно, вот между бакалетом и крышкой нужно вставить карту. Вот с этой стороны мы держим пальцем. Держим пальцем, вытаскиваем. также берем какую-нибудь визитку. Это купон. В смысле не купон, а скидка. Типа карта скидочная. Точно так же. Берем. Просовываем. Просовываем. И рукой держим. Пальцем и тянем. Пример третьего. Диска, то, тут коробка как бы, я не могу сказать, оригинальная, не оригинальная, цена не отсюда. А, этот буклет еле-еле достается, еле-еле вставляется. Он а, тут прям вплотную, он а, прям тут порватый. Как правильно? Прям тут порватый. Еле-еле на -еле плотнишком ставлен с На Норвегию. О, второй вот можно картку игральную. Можно просунуть сквозь буклет. Что-то вытянуты. Показывает сквозь буклет. Между буклетом и пластиком крышкой вставляем картку и туди пальцем вторбаем. Показать вставляем сюда и диагнозы. Тяжными. Так можно таким за способом можно вытягнути из музычного диска. Якщо він вас не витягує, він не витягується. Врно витягнути не пошкодить же Опс. Ці Це... штучки Які тримають закритий диск і тримають буклет, То Витягуємо, витягуємо, тягиваем и на буклет. Якщо робіть, пробуйте, витаскивайте акуратно, Решив зняти таке відео, тому що на в, в і в движении такого відео. Это бач, это люди тягнуть, тягнуть, а не, не витягується. С вами был Дженко. the preparation yeah